Ну, устраивайся поудобнее, наш дорогой слушатель, и послушай русскую народную сказку «Морозко». Жили-были мужик да баба. У мужика была своя дочка Настенька, а у бабы своя Федукла. Свою дочку баба нежила, голубила, а старикову дочку не взлюбила, всю работу на нее взваливала, за все ее ругала, бронила, досыта не кормила. Девушка ни от какой работы не отказывается. Что велят, все сделает, лучше и не надо. Люди на нее смотрят, нахвалиться не могут, а бабиной дочке только и говорят: «Вон она, Федукла, неряха, грязнуха! Вон она, Федукла, ленивица, бездельница!» Баба от того еще злее да брончливее становилась. Поедом ела девушку. Только и думала, как бы ее совсем погубить. Вот раз поехал старик в город на базар, а лихая баба со своей дочкой сговариваются: «Тут мы ее ненавистную изживем сосвету». Кликнула баба девушку и приказывает: «Ступай-ка ты в лес за хворостом». «Да у нас и без того хворосту много», — отвечает девушка. Закричала злая баба, затопала ногами, накинулась вместе со своей дочкой на девушку и вытолкали ее вон из избы. Видит девушка, делать нечего, пошла в лес. А мороз так и трещит, а ветер так и воет, а метель так и метет. Баба со своей дочкой по теплой избе похаживают. Одна другой говорит: «Не вернется постылая назад, замерзнет в лесу». А девушка зашла в лес, остановилась под густой елкой и не знает, куда дальше идти. Что делать? Замерзла. Вдруг послышался шум да треск. Скачет морозка по ельничку, скачет морозка по березняку, с дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился с елки и говорит: «Здравствуй, красная девица! Как зовут тебя? Зачем ты в такую стужу ко мне в лес забрела?» «Зовут меня Настенька, а в лесу я потому, что велела мне мачеха хворостом набрать». Выслушал ее морозка и говорит: «Нет, красная девица, не за хворостом тебя сюда прислали. Но уж коли пришла в мой лес, покажи-ка мне, какова ты мастерица». Подал ей кудели да прялку и приказал: «Напряди ты из этой кудели ниток, вытки холст, а из холста мне рубаху сшей». Сказал это морозко, а сам ушел. Не стала Настенька раздумывать, сразу за работу принялась. Застынут у нее пальцы, она подышит на них, отогреет и опять, знай, работает. Так всю ночь, не разгибаясь, и работала. Об одном только думала, как бы лучше рубаху сшить. Утром возле елки снова шум да треск послышался. Морозко пришел. Взглянул он на рубаху.
похвалил. Ну, краснодевица, хорошо ты работала. Вынес тут Морозко большой кованый сундук. Поставил перед девушкой и говорит: какова работа, такова и награда. После того одел он девушку в теплую шубу, повязал платком узорным и вывел на дорогу. Прощай, Настенька, краснодевица. Здесь уж тебе добрые люди помогут, до дому проводят. Сказал и исчез, как будто и не бывало его. А в это время старик домой вернулся. Где моя дочь? Спрашивает. Она еще вчера в лес за хворстом ушла, да вот и не вернулась. Встревожился старик, не стал распрягать лошадь, поехал скорее в лес, глядит. Возле дороги его дочка стоит, нарядная да веселая. Усадил старик ее в сани. Морозкин сундук с подарками туда же взвалил и повез домой. А злая баба с дочкой за столом сидят, пироги едят и так говорят: ну, живая она домой не вернется, одни косточки старик привезет. А собачка возле печки потявкивает: старикова дочка дорогие подарки везет, а старухину дочку никто замуж не возьмет. Баба и пирожки собаке бросала, и кочергой ее била. Замолчи, негодная! Скажи лучше, старухину дочку замуж возьмут, а старикову дочку неживу привезут. А собачка, знай свое, твердит: старикова дочка дорогие подарки ведет, а старухину дочку никто замуж не возьмет. Тут ворота заскрипели, дверь в избу отворилась, и вошла девушка, нарядная да румяная, а за ней люди большой сундук внесли, весь морозными узорами изукрашенный. Кинулась баба со своей дочкой к сундуку, стали наряды вытаскивать, разглядывать, да на лавке раскладывать, стали выспрашивать: от кого такой подарок получила? Ага. Как узнала баба, что Морозко девушку наградил, забегала по избе, одела, закутала потеплее свою дочку Федуклу, сунула ей в руки узелок с пирожками и велела старику везти ее в лес. Она два таких сундука притащит. Привез старик Федуклу в лес, оставил под высокой елкой. Стоит она по сторонам, озирается, ежится да бронится: ой, что это Морозко так долго не идет? Куда он такой сякой запропастился? Тут послышался шум да треск. Скачет Морозко по ельничку, скачет Морозко по березняку, с дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился с елки, спрашивает: зачем пришла ко мне краснодевица? Или сам не знаешь? За дорогими подарками пришла. Усмехнулся Морозко и молвил: покажи-ка сначала, какова ты мастерица. Свяжи мне рукавицы. Подал ей спицы да шерсти клубок, а сам ушел. Федукла спицы в снег кинула, клубок ногой отбросила. Ишь, что придумал старый! Где это видано, да где это слыхано, чтоб в такую стужу вязать? Этак и пальцы отморозишь.
Поутру затрещало, захрустело. Морозко пришел. Ну, красная девица, покажи, как ты мою работу справила. Накинулась на него Федукла. Какая тебе, старый дурень, работа? Или ты ослеп, не видишь? И зябла я тут тебя дожидаючись, чуть жива. Ну, какова работа, такова и награда будет, молвил Морозко. Тряхнул он бородой, и поднялась тут вьюга да метель, все тропки, все дороги замело. А Морозко исчез, будто его и не бывало. Побрела Федукла без пути, без дороги, и зашла в глубокий овраг. Там ее и завалило снегом. Поутру старуха чуть свет растолкала старика, разбудила, приказала за своей дочкой в лес отправляться, а сама принялась пироги печь. Собачка под лавкой сидит, потявкивает. И старикова дочка скоро замуж пойдет, а бабина дочка из лесу не придет. Баба собачке и пироги бросала, и кочергой больно колотила ее. Замолчи, замолчи, негодная! Ешь пирог, да не говори так. Скажи лучше, старухина дочка дорогие подарки привезет, а старикова дочка жениха не найдет. Собачка пирог съест и опять свое. Старикова дочка скоро замуж пойдет, а бабкина дочка из лесу не придет. Всполошилась баба. Ой, кабы и вправду чего худого с моей дочкой не случилось, кабы в пути дорогие подарки не растеряли, побегу-ка я вслед за стариком. Накинула она шубу и побежала к лесу. А метель еще пуще воет, еще пуще крутит, совсем дорогу замело. Сбилась злая баба с пути и завалила ее снегом. Старик поискал Федуклу в лесу, да не нашел. Вернулся домой, и бабы нет. Собрал он соседей, принялись все бабу и ее дочку искать. Искали, искали, все сугробы перерыли, да так и не нашли их. И стал старик жить вдвоем со своей дочкой. А как пришла весна, посватался к ней добрый молодец. Из кузнецов кузнец. Сыграли они веселую свадьбу и стали жить в любви да согласии. И сейчас живут, детей растят.